Ребят, всем привет! Я постоянно для вас снимаю полезный и развлекательный контент, и на этот раз я хочу обратиться к вам за советом или просьбой. Может, кто-то знает, у меня очень сильно скрипят тормоза, зацените. Просто визжит на весь район. Может быть, у вас есть какие-то догадки или какие-то советы? Напишите, пожалуйста, в комментарии, я вам буду очень благодарен.